ипотечников кабалу эту, да? Ну и после этого он элементы платит каждый месяц. Как это называется? Пост-хендовер. Есть фантастические сделки. Я занимаюсь последними. Вообще, насколько ты убиваешь Property Finder, Bayut? Я за неделю делаю 2000 интересно. просмотров. Мы продаем сейчас квартиру со скидкой 33%. Это тот брокер, который в покер играет еще просто. Если ты спросишь 100 брокеров, то 99 из них скажут, я ничего не знаю в ипотеке. Приветствуем вас, дорогие зрители канала BeHomes. И сегодня у нас в гостях два интересных гостя, да, то есть Алексея Горбачева вы наверняка уже знаете, да, то есть это эксперт по работе с инвесторами, да, то есть с участками по строительству, да, то есть он нам сегодня больше об этом расскажет. И Николай, эксперт по Distress Deals, об этом тоже поговорим сегодня подробнее. Привет, ребят! Привет, Андрей. Да, классный вечер. Давайте поговорим о мире недвижимости больше и раскроем экспертизу каждого из нас, да, то есть я сегодня буду представлять интересы mortgage, да, то есть ипотечного направления. В ипотечников кабалу эту, да, ты будешь всех? Ну, то есть, на самом деле, это финансовый инструмент, который помогает как спасти свое финансовое положение для тех, кто хочет сделать рассрочку для новостройки, да, которая построена на 50%, и для тех, кто хочет, в принципе, приобрести плечо с выгодным финансовым плечом, потому что здесь у нас 6-7%, да, как там в Украине и России, то есть в других странах СНГ это там от 15 и выше, да, то есть поэтому у каждого из нас сегодня своя интересная сторона. Давайте начнем с того, что обсудим как раз-таки новостройки, secondary market, да, за и против. Алексей, вот расскажи, пожалуйста, что ты думаешь, в принципе, о новостройках и куда лучше всего вкладываться инвестору, то есть если у него есть, например, там, $300 тысяч, да, $500 тысяч, ну вот в этом диапазоне финансовом, как лучше всего инвестировать его деньги и куда? Давай я сейчас расскажу, чем конкретно я вообще занимаюсь помимо этого, да, то есть основное это, понятно, недвижимость. Вот сейчас я перехожу в development, потому что у меня есть много опыта в этой сфере, и мне как эксперту, назовем так, который продает новостройки, и в том числе и вторичный рынок, да, интересны инвестиции с точки зрения новых локаций. И я сейчас, в большей степени сторонник локацию у воды, да, потому что все-таки они менее, скажем так, как это сказать, то есть их меньше всего, да, и, соответственно, они более ликвидные. Поэтому все мои инвестора, которые сейчас есть, большинство из них, мы заходим в новостройки именно у моря. Вот, а уже какие инструменты там можно использовать, их можно использовать разные, действительно. И второе направление, это которое... У нас есть несколько участков, я в том числе там один из инвесторов, который покупал участок для строительства вилл, да, загородной недвижимости и высоток. Поэтому мне это все как бы интересно и понятно, и на этом можно заработать разные суммы. Вот. А уже конкретно куда инвестировать, надо брать инвестора, смотреть. Сейчас очень сильно развивается Dubai Islands. Вот, я верю в эту локацию, да. И я считаю, что инвестиции туда должны пойти очень хорошие, потому что я уже многими именно застройщиками встречался, девелоперами, которые реально там купили участки и сейчас делают проекты. Соответственно, я понимаю, что там будет быстрое развитие. Второе направление – это локация, это Джебел Али, которая будет чуть-чуть больше развиваться, дольше. Поэтому сейчас мы туда пока не вкладываем, мы только покупаем там участки. То есть вы сейчас специализируетесь на землях? Скажем так, мы специализируемся на девелопменте, да, то есть я хочу перейти из ранга просто брокера там, по недвижимости инвестора, перейти в строительство, уже более крупные капиталы привлекать в стройку. Да, здорово. Слушай, ты как эксперт работы с инвесторами и, в принципе, с направлением оффплана, наверняка знаешь хорошо, то есть историю и последовательность вложения денежных средств, да? То есть и давайте здесь больше раскроем тему, именно интересно того, а что делать человеку, то есть если Дубай, он очень сильно привлекает, да, всех именно payment планом, да, то есть без процентной рассрочкой, зачем мне нужна ипотека, если есть рассрочка, да, но эта рассрочка делается, как правило, там от 3 максимум до 5-6 лет, да, то есть и что делать человеку, например, если через 2 года курс его там
скажем так, региональной валюты, да, изменился. То есть что делать? Ну, естественно, нужно понимать все риски, да, то есть, допустим, я своих клиентов никогда не толкаю, чтобы они покупали там, вот есть у вас 500 тысяч долларов, покупайте одну квартиру, которая стоимостью 500 тысяч долларов, да, таким образом вы не попадете в эту Финансовую кабалу. да, финансовую кабалу и не перейдете в ранг инвестора, из инвестора в того, кто быстро скидывает квартиру, и это у нас называется дистресс-сделки, да, вот там Коля расскажет, как он с этим работает. Поэтому я не толкаю, я говорю, что вот вы должны вкладывать на то количество денег и даже с запасом иметь в случае вот какой-то, да, финансовой проблемы, которая может возникнуть. То же самое это вот в Турции, да, там большая инфляция, еще где-то, да, то есть есть страны, которые подвержены этому, и здесь нужно просто правильно, грамотно инвестировать, понимая... Управлять капиталом. Да. Все правильно. Вот. Потом второе, то, что я объясняю, что на каком этапе, то есть смотри, вот у меня есть один инвестор из Америки, да, например, вот он объясняет, что у них брокер, там, риэлтор, он не дает финансовые советы. То есть он говорит, ну, хотите покупать эту недвижимость, хотите не покупать, мне вообще все равно. Вот. То есть он не дает прогнозы, что будет через год, через два, через три. На самом деле этим занимаются не брокеры, этим занимаются инвест-консультанты, которые, да, финансовые имеют грамотность и так далее. У нас тут в Дубае половина, 95% брокеров или, ну, 100% брокеров, они дают эти советы, говорят, мы там заработаем 50%, через 3 месяца перепродадим. Это все полная чушь, да, это вообще не надо это верить. про уровень вообще эрудиции брокеров. Ну да, то есть как бы есть какие-то тенденции, которые мы, тренды наблюдаем. То есть если каждый год там недвижимость от начала строительства до конца растет в среднем на 10% в год, вот на это плюс-минус вы можете рассчитывать. Поэтому это второй совет, да, инвесторам, которые планируют, скажем так, инвестировать, не заходить полностью, да, то есть в 3-5 квартир, потому что потом мне такие звонили, кто купили у других брокеров. Понятно, что брокеры заработали нормально, они для себя молодцы, наверное, но я как бы играю долгосрочно с инвесторами, поэтому у меня достаточно в первую большой... очередь твои долгосрочные партнеры. Да, и поэтому я их не толкаю. И второе, это просто понимать, ну, а третье, конечно, это понимать, куда вкладывать. То есть нужно читать новости, понимать, какие локации, какие у Дубая, у самого и у шейха планы на конкретную локацию. То есть если он сейчас развивает там Dubai Islands, да, и он говорит, я вкидываю туда много денег, строю мосты, инфраструктуру, госпитали, школы. Это означает то, что локация будет развиваться, да, и, соответственно, и дорожать. Вот точно так же и все остальное, поэтому... Да, интересный взгляд у тебя на этот счет. Ну, то есть, в принципе, твой совет, да, твой взгляд на это, твой опыт говорит о том, что инвестор должен хорошо рассчитывать свой бюджет, да, то есть и не рассчитывать на чудо, да, что откуда-то появятся там инвестиции и получится перекрыть там 3-5 квартир, в которые сразу же он зашел. Слушай, Коль, а как ты спасаешь, да, то есть тех, у кого курс все-таки вырос? У меня есть шутка в тему для наших зрителей. Муж и жена познакомились, брокеры, поженились, развелись, вот. Ну и после этого он алименты платит каждый месяц. Как это называется? Пост-хендовер. Да. Я хочу сказать, Леша, что вот у меня, чем больше вот таких клиентов, как ты говоришь, 95 брокеров там вешают лапшу на уши, тем больше у меня в чате контента, тем больше дистресс-сделок. Да. Но это тоже хорошо, потому что мои инвестора, пользуясь теми предложениями, которые есть у тебя, покупаем такие дистресс-сделки. Расскажи вообще про эти дистресс-сделки, как ты их находишь, какая у тебя команда, платформа, там, не знаю. Есть 3 вида сделок. Первое – это хорошие сделки, так как у нас, в принципе, рынок Дубая растет, плюс-минус там на 16%. Я вот когда статистику смотрел по каждому району, в среднем так и получается. Все, что ты не купишь, все равно в целом вырастет за год плюс-минус там на 10-16%. Это хорошая сделка. Есть классные сделки. Когда ты прям разбираешься, ты можешь понимать, что вот в бичфронт нужно было вот вчера заходить. В Крик можно заходить. Ну, короче, много районов – это классные сделки. А есть фантастические сделки. Я занимаюсь последними. То есть, когда мы имеем две точки роста, не просто общий рост с рынком, да, с нашим графиком, когда это не просто еще и рост локации, но когда еще и третий дополнительный такой рычаг нам дает, мы берем вход меньше, чем это было у застройщика, то есть по дистрессу. Вот, в принципе, и все.
Это основное. С чем связано, вот почему люди скидывают быстро эту недвижимость? Это какие-то финансовые трудности? Да, кстати. Это, кстати, не всегда плохая... У меня большинство случаев, да, не буду врать, поэтому чем больше хреновых брокеров, тем больше у меня работы. Но не всегда это плохо, потому что, вот, например, в России у нас был курс 60 рубль, потом стал 90. Человек мне звонит и говорит, я хочу шобу свою продать, у меня 2 юнита, готов там минус 15% сделать. Я говорю, а почему продаете? Он говорит, а я в России живу, я в рублевой зоне зарабатываю, ну, в целом я вообще не собираюсь больше в Дубай приезжать, я вот на хайпе как-то купил, и как бы мне там особо не надо ничего. Я вот уже в рублях сделал плюс 25%. Мне говорит, вообще неплохо, я сейчас переложусь там в какие-нибудь там активы, в другие, даже в рублевой зоне, и будет расти там вместе с ключевой ставкой чуть минус, там плюс-минус. И в итоге человеку как бы все равно, он здесь сделал в плюс, а там в рублях, точнее здесь он вроде минус продает, а там в рублях он продает в плюс. Дальше, второй вариант... Point, кстати. Да, второй вариант это когда человек продает в минус там 10%, например, да, но он видит, что сейчас стартует классный проект какой-нибудь, не знаю, в даунтауне там с хорошим планом оплаты. Он хочет купить новое, да? И он понимает, что ну, вот это то, что я ждал, но просто я не дождался и купил вот то предыдущее, поэтому я сейчас перескочу, в принципе, я здесь делаю 25%, или он дистресс, например, у меня увидел, говорит, я за год здесь делаю 30%, я продам лучше вот это, сейчас я переложусь. Вот это тоже такой позитивный момент. Но в основном большинство, больше половины, это, конечно, когда людей напудрили мозги, сказали, что мы вам все купим, потом брокеру звонишь, там какой-то вопрос с документом задают, он вообще уже не здесь, он в Таиланде уже брокер. Жестко. Нефиг, такое часто, поэтому люди обращаются, вот мы же здесь уже много с вами лет работаем, и в этом, как бы, мне кажется, основной поинт брокера. Ты в первую очередь должен спросить, сколько ты лет вообще на рынке? Где гарантия, что ты завтра... Ты сейчас мне говоришь плюс 30? Что они там 5-8 лет, но просто вопрос того, что Нет, как это даже реально не от подтвердить. этого может и зависит. Ну, то есть ты можешь быть 5-8 лет, потом резко тебе что-то поменялось, уехать. Вопрос в том, что мне понравилось, я тоже, кстати, в начале об этом говорил, чем больше херовых будет брокеров, тем лучше для меня, потому что мои клиенты будут ценить то, что я делаю. Вот, да. Есть ли у тебя какие-то еще там вторичные ты как-то помогаешь людям, которые продают непосредственно недвижимость, то есть владельцы этой недвижимости, кто продает со скидкой? То есть как ты им помогаешь? Ну, то есть, в как первую вообще очередь, происходит люди это? обращаются ко мне, когда надо продать быстро. Какой это самое срок у основное. тебя? Можешь вот рассказать цепочку? По-разному, это зависит всегда от объекта. Но учитывая, что у меня очень... Вообще, откуда они у меня берутся? Я здесь работаю уже 4-й год брокером. Я работал в 5 компаниях. Я работал в арабских компаниях, в российских, в европейских, в американских и в русских. Этажи, привет. Вот. И в итоге уже накопилась просто огромная сеть агентов. Я изначально сказал, что я хочу продать самые интересные квартиры, давайте мне их. И вот так и пошло. У меня уже есть такая репутация. Сейчас я насчитал, у меня в сообществах больше 3500 брокеров, которые у меня только вот моя сеть личная. И, соответственно, когда у тебя такая репутация, и когда уже несколько лет ты этим занимаешься, соответственно, когда какой-то юнит у кого-то появляется в Дубае, и человек говорит, мне надо продать срочно, первое, о чем думает этот брокер, пойду к Николаю в его группу и сделаю просмотров больше, чем Property или Finder там, или на Баюте. Я за неделю делаю 2000 интересно. просмотров. Вот Ух это ты. ни один Property и Бают так не даст. 2000 просмотров. Да. Кстати, это очень интересный вопрос. Как От ты брокеров. считаешь? От брокеров. То есть, как ты считаешь вообще, насколько ты убиваешь, да? То есть, Property Finder, Бают. Вообще не убиваю. Я мотивирую быть лучше. Да, ну ты мотивируешь. Стимулирую. Ну, фактически ты высаживаешь их с рынка. Да, Не, то не. есть, Я показываю, тем как можно самым- делать. Я же не запрещаю им делать такие же каналы, показываю, искать Да, такие не же помогли квартиры. добавить просто часть платформы, как дистресс, да? Да, можно выкупить, кстати, меня, пожалуйста, у меня недорого. Почему? можно. Почему? Ну, мы можем это обсудить. Я готов продать свой канал, все Я готов вместе для продаться. Property. Продать. Да, это шутка, конечно, я никому ничего не продам. То есть ты сначала создал платформу, ты создал партнерство, то, Так что все в Дубае говорят. я делал, да, то есть я вначале понял, что основное сейчас есть хайп, например, да, то есть много клиентов, но потом, допустим, если их не будет, основное это брокеры, потому что 95% покупателей здесь это люди, которые тут не живут, поэтому кто будет? Брокеры заниматься, поэтому я создал свое MLS-систему, да, которую я в Украине еще делал, просто партнерство с бонусной системой, то есть я делюсь комиссией, да, и вот группа у меня и у Коли, они чуть разные, но по сути брокеры, да, то есть там партнерство это с путем того, что они выкупают дистресс сделки, а у меня партнерство, где они могут, наоборот, заработать больше, соответственно, я этим создаю больше ликвидность и на рынке увеличиваю спрос и скорость. Да. Ну и, в принципе, свою популярность тоже. Ну Так да. мы все поскольку это мы важно. втроем, получается, все двигаем рынок, получается. Ты через Behance, ты через MLS и через Development, я через дистрессы. Ну Поэтому
Нас Мы никто, топ, ты мы говоришь, мы топ. кого-то там это уничтожаем, но наоборот, мы мотивируем их быть лучше, Так, быстрее разумеется, реагировать. да, ну просто это есть такой, у меня, люблю очень читать Марейниса, да, то есть такой основатель телеграм-канала, да, для предпринимателей, вот, и он всегда спрашивает, когда вы заходите на рынок, кого вы убиваете, да, то есть это такая фраза клише, поэтому, естественно, все живы и здоровы, и Дубай вообще это про безопасность, вот, и про возможности для инвесторов. Хорошо. Спасибо, что раскрыл тему больше, да, то есть если поговорить больше о непосредственно вот этой выгодности, да, то есть для инвестора, то есть какую реально, куда пойдет инвестор, который хочет купить, наверное, если он хочет купить хорошую квартиру, да, в надежном районе, с классным отделкой, да, то есть комфортную для жизни, он, наверное, пойдет к Алексею, да, и выберет именно этот вариант. Вот как ты думаешь, а кто пойдет все-таки к тебе и купит квартиру у тебя? Вот давайте портрет этот Ну, вот я, разберем. смотри, я Интересно. могу сказать так. Вот те инвесторы, которые мне звонят и говорят, что мы хотим купить дистресс-сделку, я им говорю две составляющие. Вы готовы сделать это быстро? Я задаю вопрос. Насколько быстро вы готовы это сделать? Вот, потому что у меня есть много инвесторов, которые тут десятки миллионов говорят, у нас тут все лежит, все, мы готовы. Я им нахожу дистресс-сделку, и они говорят, не, ну мы сейчас подумаем, а почему тут планировка такая, а почему тут вид такой. Это не про это. Это про то, что ты берешь, вот условно не глядя, то, что ниже рынка, независимо от того, что это. Вот. Поэтому мои инвестора, которые более заходят, ну, скажем так, грамотно изначально, которые не готовы играть в это, которые хотят вид там посмотреть и так далее, я им говорю, что дистресс-сделки мы хорошие квартиры не найдем. То есть, ну, это редкость, там, может быть, 1 из 100, у меня нет времени, чтобы искать Найти 1 из 100 такое количество. сделок. Да, то есть мне проще вам найти хорошую, классную недвижимость, которая всегда будет, ну, там, например, вот я привожу пример, там, на Пальме, да, одного комплекса, где всего 2 квартиры, 30 квартир на этаже, и только там 2 квартиры с видом на воду. То есть я говорю, что независимо, сколько она стоит, она всегда супер ликвидна. Да, она дороже, естественно, потому что у нее есть показатели. И никто ее дистресс не продает, никто такие хорошие, дорогие квартиры не покупает На последние деньги. Да, на Да, последние деньги. Второе, это то, когда у меня приходят инвестора, я то же самое спрашиваю. То есть у вас есть весь капитал на покупку. Почему? Потому что если я понимаю, что у него есть весь капитал на покупку, и я его не пытаюсь раскрутить еще на 10 квартир, да, то это дает мне понимание того, что в этом комплексе будет мало дистресс-сделок. Путем этого я анализирую, что этот дом не будет продаваться, потому что... почему недооценен. Да, почему, смотри, почему мне не нравятся дистресс-сделки? Потому что эти люди демпингуют рынок. Эти люди портят статистику, да, то есть, ну, самого дома. Потому что потом мы смотрим, мы можем посмотреть на DXB Interact, типа вот сделка была там за 3 миллиона, а что вы продаете за 4? Ну так, может, это другая квартира, там ниже этажом и так далее, куча Вообще факторов. ground floor, да? Да, и потом этот шлак, да, типа, я трачу опять свое время, чтобы объяснить, что эта квартира, она поэтому и стоит, потому что здесь не на последние деньги куплены, у нее супер вид и так далее. Поэтому я, с одной стороны, противник дистресс-сделок с точки зрения общего, ну, как бы, да, Он не ломает рынок, по да. факту. Но, с другой стороны, как бы, на этом тоже можно зарабатывать. Кого ломать, вообще не согласен с тобой, Алексей. Вот Расскажи. вообще, это вообще заблуждение, что дистресс — это какие-то плохие квартиры. Они вообще могут быть абсолютно Самые статистически лучшие. любые. Вот человек не справился с планом оплат, он хочет продать ее быстро. Поэтому там может быть и вид на море, может быть не вид на море, может быть бичфронт, может быть Дубай-Марина, может быть это Дубай-Айленд твой, который ты любишь сейчас. Нет, ты абсолютно не прав. Дистресс — это абсолютно статистически любая квартира. По сути, да, но в большинстве случаев то, что я видел дистресс, оно или уходит слишком быстро, ты не можешь успеть, да, или это то, что будет, ну, реально, то есть... Тут нужно реагировать быстро. Да. Самое хорошее — это всегда Это быстро скорость, уходит. да, получается? Ну, вот так самый могут сильный уходить. фактор. Ну, Да. вот какие И наличие чека, да, на столе. Да, именно так. Ну вот какие квартиры вот последние ты продавал по дистрессу, которые ты скажешь, что это супер ликвидные? Blue Waters.
Кстати, вот рекорд. Вы их спрашивали до Да, съемок. интересно было, да. Специально для вас, зрители, не забыл их вопрос. Они спрашивали до съемок. Самая быстрая сделка, которая у нас была, 4 часа. И был Waters Bay, кстати. Это же еще не готовый проект. Это не сказать, что супер вау. Но вот рекорд был 4 часа. А так, ну, самое... Минус сколько ты его продал? Мы продавали с небольшой скидкой. Там была... У меня просто там есть этаж. Давай продадим. Если дистресс, давай. Да. Почему нет? Всегда, пожалуйста. Ну, за 4 Ребята, часа это... если у вас есть этажи, мой номер в описании. То есть за 4 часа ты продал, потому что это было... Но опять же, он не строится. Хорошая в скидка. чем хороший? Он не строится Нет, просто. скидка хорошая. Нет, была. скидка хорошая, но проект не строится. уже Не-не-не, ты полтора же спросил года. про самую быструю, вот вышло так самое быстрое. А если про самый хороший, ну, готовый Waters, да, у нас был на дистрессе. Вот двушка была не за 7, за 8500 был рынок, мы продали ее за 7100, что ли. Ну, это прям тоже вот буквально пару дней она продавалась. А так понятно, что они висят, ну, средний цикл сделки, наверное, там не месяц, нет, наверное, недели две, если вот что-то средненькое. Если что-то совсем не скоро подходит этот план, там, 27-й год, там, какой-нибудь Чик Тауэр от Дамака, понятно, что она еще повисит, там, может, несколько месяцев у тебя, но все равно продастся быстрее, чем на любом Property Finder или Баюте. Так скорость — это классные показатели, скорость продажи. А какой вот самый интересный кейс, ты помнишь, был у тебя? Сейчас, кстати, происходит самый интересный кейс. Самый интересный кейс с точки зрения скидки, могу рассказать. Ага, это да, вот происходит сейчас, в данный момент как раз тут мне звонят, тут пишут. Мы продаем сейчас квартиру со скидкой 33%. 33%. Это А что это за район? Дамаг Хиллз. Пока не продал, не буду говорить, что за билдинг. Вы знаете почему, да? Ну, вы понимаете, почему я не могу Он сказать. выйдет еще через 2 месяца. Ну тогда ладно, Гольфгейт первый. Мы уже, наверное, закроем сделку в этот момент. Человек покупал квартиру за 904 тысячи, однушку. Она сдается сейчас. Но это однушка. Вот он ее сейчас сдает за 600 тысяч. Там скидка... Как ты высчитываешь, почему именно минус 30%? Ты посчитай, считаешь, что что минус ты 20 считаешь? не покупают? В смысле? Нет, он сам говорит, я готов за 600 ее отдать. Вот мне прямо сейчас нужно. Причем, Интересно, если как? ты посчитаешь на вложенные деньги, у него там payment план, который он внес он внес туда 400 тысяч. За этот payment план он хочет 100. То есть он внес 400, ты покупаешь его payment план на 400 тысяч у Дамака за 100 тысяч дирхам. У тебя на вложенные, посчитай, сколько получается. Там сумасшедшие иксы получаются, если так посчитать. Ну, это вообще, даже это незаконно, мне кажется, такие иксы здесь зарабатывать. X4, да? Не, ну правда, ты 100 вложил, она сейчас на рынке торгуется, там доходит до 1 100 000 100. А сейчас ключи в декабре будут. Так Ну, а даже если почему 1 он 100 000. продает, еще раз, почему он не Очень может нужны продать за деньги. 700? Вот ему нужна вот эта 100 прямо сейчас. Я не знаю, что. В вот карту, сегодня. что ли, проиграл? Возможно. Ну, такое что бывает. Ну, что-то серьезное Конечно, произошло. давай его забирать. И Так и- на троих по 30 скинули. Так заходите в канале, смотрите. Вот такие сделки бывают. Я, кстати, вот правда, я клянусь, она у меня есть, могу прямо сейчас показать, если Ну, вы по не 30-ке верите. заходим Чтобы вы в втроем? камеру сказали, что да, Коля не врет. Ну, чек на стол тогда и пошли. Что лежат? У меня 4 чека сейчас есть. И причем я ее даже в группу не публиковал. А, кстати, такой вопрос. Вот когда ты видишь, вот, допустим, вот у меня есть такое правило. Если я вижу, естественно, несколько чеков, я начинаю повышать. И мое лучшее там повышение, я продавал участок в Китуре, я повысил с там 8,5 миллионов до 9. Именно имея 2 покупателей. Потому Я что... так никогда не делаю. Но Я у тебя аукцион 4 устраиваю. чека есть. То есть ты же просто что, наобум выбираешь? Или... Ну, я не устраиваю аукцион, я даю один Это шанс не поднять аукцион, цену. это просто ценность. Да, я говорю, один раз у вас есть. Вот у нас есть 4 чека, один раз вы можете сейчас сказать свою цену, заберет, кто вот дал лучшую цену. Я не говорю, что вот Миша поднял на 100, давай еще на 100. Не, там, ну Вася лучшая поднял. цена это есть. Ну, один раз ты так делаешь, или ты так просто их карусель вот эту устраиваешь, аукцион. Не, ну это уже Emirates аукцион, Уже это отдельное аукцион. приложение. Просто есть да. так брокеры, которые так делают. Так дистрессы любят некоторые продавать хозяева там, да. Они говорят, я вот... Снижают, а потом... Да, и потом ждут. Я больше с такими людьми работаю. Это все, это один раз они ко мне приходят, после этого мы с ними не работаем. Они потом ничего не смогут Были перепродать. такие люди, да? у тебя, Конечно. значит? Аукцион устраивают, и все, и понеслась. А тебе же репутацию свою мочить, но это некрасиво. Не, ну я так не делаю карусель, я говорю, что вот у меня есть такое предложение от реального клиента. Потому что тут, понимаешь, в чем суть? Если ты сделаешь этот аукцион, а это манипулятивно, его нету, клиента второго, то есть можно так тоже делать. Вот. Но это надо хорошо чувствовать. Я очень много разного делал, но... Потом окажется, что не пухуан у сомбреро. Да, вот, но если его не будет, он скажет, он просто откажется, и у тебя такой, ну все, клиента нет. А когда у тебя реально есть покупатель, тогда ты видишь, слушай, мне дали больше. Типа, я не потому, что вот ты даже можешь чек показать. Это тот брокер, который в покер играет еще просто. Да, ну, Мы так в компании В Лондоне мы- называли их брукеры. Брокер? Брукер. Да, покер-брокер. Да, слушай, ну интересно, но на самом деле есть у такого человека, который продает, у инвестора именно квартиру в дистресс, у него есть второй путь, на самом деле, да, то есть вот как раз-таки те сделки, которые там продаются по 9, по 12, по 15 миллионов дирхам и больше, да, то есть по сути человек смело может взять себе ипотеку,
да, то есть у него уже выплачены там 40-50% хандовера. Ну, если да? у него есть То для есть, этого зарплата, там определенные... Да, ну то есть, ну, время, есть, на самом деле есть определенные вводные данные, да, при каких показателях именно ипотека дается. Ну да, то есть да. и... Я слышу, это- что не обязательно даже официально здесь работать. Я, конечно, не разбираюсь в этом, но Нет, вроде не, бы ну, как это так не смотря, резидент, есть пути вопрос такие. нации. Вопрос нации А просто, да. с русским паспортом можно получить С ипотеку? русским паспортом можно получить ипотеку на Без сегодняшний день только с Emirates ID. только с Да, Emirates ID. только с Emirates ID. Да, и основные... Там, на самом деле, тонкости в другом, да. Там должна То быть есть- компания, зарплата, правильно? Да. То есть компания должна быть желательно с локальным представителем, да, на борде. То есть второй показатель это дольше 3 лет, да. То есть третий дольше 3 лет, в принципе, создания, да, больше 3 лет взрослее 3 лет компания должна быть, да, то есть это показатель выручки, да, там больше $1 миллион за этот период, да, то есть и при этих и больше 30 человек сотрудников в штате, если работает, да, то есть вот это показатели компании, которая развивается, которая надежная, да, то есть и на основании этого человеку дают ипотеку, потому что, по сути, для банка ценность предоставляет именно сама компания, да, тот, кто платит эту зарплату, не сам факт зарплаты, да, а регулярность начисления этой зарплаты и сама компания. То есть так банк оценивает, в принципе, эти вводные данные. И, по сути, после 50%, да, вот твой кейс, который у тебя там отдается за 100 тысяч дирхам, по сути, человек может пойти и взять себе спокойно ипотеку, да, то есть... Но это если он не платить хочет дальше. вытягивать деньги, понимаешь? Тут Не, ну если- подожди, пока ее оценят. Они же могут там отобрать, например. Есть же разные Процесс от кейсы. месяца до 2, и на сегодняшний день Самый быстрый- ипотека с стоимостью недвижимости до $500 000, да, приносит x2 от аренды, да, то есть аренда, условно говоря, она дешевле, взнос по ипотеке дешевле в 2 раза, чем аренда. сумма аренды за Вот, этот месяц. Да. И мы просчитывали, когда вот так Дубай Марина, например, взять однушку на secondary маркете за Да. миллион через ипотеку. Там получается примерно в месяц пятерик на ипотеку уходит, пятерик у тебя чистыми выходит, да? Ну, Ты вот и это за за 10 десятку, сдаешь, за десятку, да, а За пять сдаешь. десятку, отдаешь банку, за да. десятку Так несложно ты сдать. 20% еще Легко вносишь сдать. всего, то есть ты от 1 200 000 вносишь. То есть у тебя плечо x5. Сколько у тебя занимал? Ты же вот по ипотекам один из лучших в Дубае, я правильно Да. понимаю? Ну, у нас платформа, мы с брокерами работаем, мы вообще брокерам помогаем ипотеку получать. В этом наша сильная страна. А вот, кстати, надо будет с тобой вот по этому вопросу прям глубоко пообщаться, потому что меня по ипотеке вот часто спрашивают, но я не хочу сейчас заморачиваться. Но Я это просто на самом дистрессово деле- так вот продавать, и с этим, там что-то ипотека, что-то там... Ипотека — это проценты. сложный кейс, да, он занимает время, то есть, как правило, там от месяца до 2, только, в принципе, занимает там рассмотрение заявки, да, после этого оценка недвижимости, после этого только банк дает добро, и тут человек, когда прошел полностью кейс, он должен принять финальное решение, да, прийти к Алексею, да, прийти к тебе и купить квартиру. То есть вот тут вот важная как бы история. Ну вот сколько самое Не, надо брать быстрое? задаток сразу. Берешь задаток. Я так делаю. Я беру задаток, МОЮ прописываю на 3-4 месяца, как правило. Не 2 месяца стандартно или месяц, на 3-4 месяца. И все, и 2 месяца. Но, опять же, у меня есть тоже ипотечные брокеры, которые, как бы, я уверен... То есть мы изначально... То есть ты обращаешься к человеку, да, он тебе там говорит, то есть ты выслал все документы, он тебе предварительно уже говорит, да, 90% что мы получим, типа, можешь не парить. Ты подписываешь задаток на эту же квартиру, на которую да, будешь да. брать. Пока там идет месяц-два, как ты говоришь, Оформление, да. оформление, да, то есть ты в безопасности, да, то есть твой И продавец... брокер в безопасности, и инвестор, все- да, все то есть в и безопасности. покупатель. Win-to-win. 3 раза. Вот Win. 2 вопроса. Самый быстрый Triple кейс... win. Самый быстрый кейс, вот сколько вы получали ипотеку, это первый вопрос. А второй, какие паспорта вообще могут не претендовать? Ну, то есть есть ли какие-то паспорта, которым точно не дают? Самый быстрый кейс — это 4 дня, да, то есть, ну, это для британского паспорта. Вот, соответственно, для человека, у которого полностью все белоснежная заработная плата, да, то есть все белоснежное абсолютно. А есть ли те, вот, кому не дают вообще? Есть, разумеется, те, кому не дают, и отказы, то есть это больше, чем 50% отказов, те, кто хотят подать на ипотеку. Если посмотреть на статистику, в принципе, да, то 60% сделок — это оффплан сделки по-прежнему, да. Ну да. То есть, соответственно, 15% только ипотека,
да, и остаток — это люди, которые покупают secondary за кэш, да, то есть за наличные. То есть ты, получается, 25%, да, то есть Ничего себе, 25%. Подожди, я правильно понимаю? Ипотека занимает от общего куска пирога 15%. Всего 15%. Это же огромный кусок пирога, я не думал, что Не, так много маленький. берут. Небольшой, Он небольшой. 15%? Так посмотри В на страны Америке России, 80. СНГ или Америки. 80. Не, да. ну понятно, Америка другой рынок. Но 80 здесь, там, Россия, СНГ, Украина, здесь да, же то более есть это спекулятивный рынок. 95%. То есть, нет, ну просто Да, это Украина очень нет. много для рынка Дубая, потому что в Дубае никто, ну, те, кто покупает, они здесь не живут в основном. Ну, нет, ладно, кто-то живет, но супер спекулятивно. Это не Абу-Даби, да, где Не, смотри, знаешь, в чем никто не покупает, чтобы жить. В Абу-Даби Смотри, он в более чем- стабильный. В чем суть? Если ты спросишь 100 брокеров, то 99 из них скажут, я ничего не знаю в ипотеке, Вот. у меня нету этого, я Да. не хочу этим заниматься, лучше я буду закрывать или дистресс-сделки, или офф-план. Вот в чем суть. Потому что со вторичкой работать сложнее. Я работаю со вторичкой, я больше 100, ну там много, короче, продал, и на вторичке в том числе, потому что именно она дает вот это вот понимание, каких инструменты дополнительно тебе использовать. Особенно, если ты работаешь с инвесторами. Потому что, допустим, мы делаем, что Ну, это мы финансовый можем... инструмент Да, хороший. мы делаем, что мы можем купить квартиру, например, только в хорошей локации за ипотеку, да, то есть Да. сделать ремонт, перепродать, и на этом заработать там быстрый флиппинг, так называемый Да. инвестиционный флиппинг. И это я просто поэтому понимаю. А многие этого не хотят делать, вот и все. Насколько можно заработать так? Ну, если на ипотеке в флиппинг, ну, на вложенный капитал будет это 40-50%. Это в год, да? Нет, это за 3-6 месяцев. Вот. Ну, это если апартаменты Да, рассматривать. если да. там, понятно, Виллы, виллы, там там это дольше год, цикл, полтора, да. два. Это ты имеешь в виду, покупаешь с ипотекой, потом еще Ну, ремонт делаешь, переделаешь и продаешь, да? Да, то есть, например, смотри, ты покупаешь $1 миллион квартиру, условно, 20% ты берешь в ипотеку, 200 тысяч долларов. Дальше ты там вложил 100 тысяч долларов еще в ремонт, то есть у тебя всего 300 тысяч долларов, а она стоит $1 миллион. В среднем квартира продается после правильного инвестиционного ремонта, потому что мы знаем, где сэкономить, где-то на 15% выше. А ремонт сколько занимает? Денег? Ремонт занимает 4-6 недель. Нет, денег сколько он Ну, обходится? по-разному. То есть у нас есть там, ну, конкретно, Ну, в если среднем. брать меня, ну, там у нас есть как, вот смотри, у нас, допустим, есть пакет, я специально это сделал, чтобы упростить всю систему. То есть я сделал инвест-пакет, который вы, вот инвестор, не имеете мне сказать право, что так, нам это тут не нравится картина. Нет, у нас есть шаблон, по которому мы делаем. Он в среднем на однокомнатную квартиру где-то 100 тысяч долларов. Вот. Просто дальше я смотрю, в какую недвижимость его можно сделать. Потому что если ты... Куда он подходит? Да, допустим, если ты условно купишь там Royal Atlantis, понятно, что 100 тысяч долларов ты не будешь вкладывать. И если ты купишь GVC, тоже там стоимость недвижимости 700 тысяч дирхам, ты слишком много вложишь. Как правило, популярные районы, какие-то там Марины, Даунтаун. Да, да, все, то что есть- у воды. То есть это, как правило, и тем более, что оно уже старое, его там надо реновировать, а инфраструктура хорошая. Ну и плюс вода. Поэтому вот мы такое сделали. Поэтому занимает все по времени не так много, да, ипотеку, там, понятно, берешь. И суть в том, что ты когда, то есть в чем моя идея была? В том, что я так делал в Украине, я больше 100 проектов ремонтов сделал. То есть я делал, чтобы в одном доме было у меня 10 квартир, например. Все, и ты в этом, и у тебя просто там бригады и все остальное. Соответственно, когда ты имеешь ипотеку, Удобно, да, ты, ну, рядом, допустим, дома какие-то, ну, то есть, но суть-то какая, что имея ипотеку, ты покупаешь не одну квартиру, а уже 5. Да. 5 ты покупаешь. Там разные есть инструменты, конечно, что первая квартира будет 20%, вторая, третья там уже 40-60%. Ну, условно, да. Ну, то есть, ты же можешь в другом банке взять, ты можешь на другую фамилию. Ну, там разные можно уже, да, но суть-то какая, что ты можешь увеличить свое плечо. То есть ты не одну квартиру покупаешь, а 3. Несколько, Ты да. Не У одну, меня а 3 есть ремонтируешь. идеальный кейс, ребят, для наших зрителей. Супер человек, который хочет прокатиться на всех волнах. На всех горках. Да, заходишь на дистресс ко мне в сообщество. Закрытый канал, потому что в публичный, кстати, я не сказал, их публичный сложно найти. Сначала они появляются в моем закрытом канале, а потом уже только в публичном, на который вы можете подписаться. Вот, а заходишь, находишь этот дистресс, берешь его через ипотеку, а потом еще делаешь ремонт. Ну, И вообще все, И заходишь... перепродаешь. Да, и И перепродаешь, конечно. перепродаешь опять дистресс. Опять Не, дистресс, да. Есть еще, на самом деле, один вид дополнения твоей истории, да, то есть, и как рассказывал Алексей, то есть, по сути, все правильно, то есть, можно взять ипотеку, сделать в ней реновацию, да, заточенную под, соответственно, краткосрочную аренду, да, и сделать из этого, то есть, такой семейный holiday homes, да, то есть, на 5-10 квартир, то есть, этот Ну, так кейс многие реально и очень делают. крутой, то есть, и по факту holiday homes, то есть, с краткосрока может в 3-4 раза
то есть окупать ипотечный взнос, да, и приносить еще доходность. То есть это супер классно. Можно сделать на себя, на жену, да, на детей У оформить. меня есть товарищ, он как раз этим занимается, и у него офигенный кейс, он на Марине. Не буду говорить, какой билдинг, чтобы ему не портить именно бизнес его процесса, да, все. Ну, там реально просто такой классный билдинг. Он очень недорогой, но он прямо у метро. И он берет только двушки. И вот только на двушках у него получается в месяц x3 на каждую вложенную сумму. Он берет двушки и сдает их посуточно. И у него, почему берут? Он мне показывает свой Excel, у него 3 таких квартиры, он показывает свою Excel-ку загруженности. Там вообще места нету, там все зеленое, и вот пустые точки только вот июнь, там август, там какие-то, знаешь, половина недель. Я ей говорю, а как так, вот почему вообще, и почему именно 2 бедруума? Я думал всегда, что, типа, лучше всего однушки там, или там студии, ну, кому-то надо Как раз жить. с Там. семьями приезжают. Именно так, да, в отеле нету Конечно. там этой плиты, например, да, там девушкам надо, там, ребенку, например, как вот это все делать, да, готовить еду. И вот он говорит, именно 2 бедрума, именно на Марине, именно качают. Я могу сказать так, что большинство моих клиентов, они покупают 2 two-bedroom, они не покупают однушки. Мы не покупаем студии практически. То есть это именно связано с тем, что студии можно покупать больше для аренды. Вот, да? А мы покупаем двушки, трешки, потому что их всегда меньше всего в здании. Они всегда более видовые. Ну, да, кстати, да. это Вот, и 100%. поэтому Интересные они всегда поинты. ликвиднее. Интересный У меня поинт. все портфели прочистить, там Все посмотреть. всегда хотят однушку, студию, Не, однушку, не, это все студию, бред. однушку. Это неправильно. Ну, Нет, для семьи получается, не, да, сейчас и- уже, да. Сейчас лучше. Так смотри, просто еще прикол. Ну вот, допустим, ты живешь там с девушкой, да? Ну там, может, собачка у вас есть или котик. Но как только у тебя будет ребенок, ты не будешь жить в однокомнатной. По-любому. Да, поэтому люди Смотря на какой, перспективу подожди, смотрят. смотря какой. У меня есть Какой однокомнатный... ребенок? Нет, Ну, подожди, главное, чтобы от тебя был. подожди. Все остальное не важно. Пример, Фермонт. Там у нас однушка 120 метров. Ну что, мало что ли? Да, слушай, они большие, но Это тебе нужно... шестикомнатная в Питере, между прочим. Слушай, но если ты зайдешь, я был во всех почти этих, шкафов мало, Ну, ты какие-то зонировал просто. постирочная, гардеробная тебе нужна. Ребенок — это куча всяких там колясок, каких-то вещей, которые для ребенка, понимаешь? Няня у тебя приходит, у тебя няня с ним сидит, она будет же у тебя... Ты в спальне, и она такая там, да, или как? Поэтому по-любому тебе нужна будет двухкомнатная. Поэтому двухкомнатная 100 метров лучше продастся, чем однокомнатная 120. Вот и все, потому что зонировано пространство. Ну, вот Да, именно ну так мы и- 100%. И классная стратегия. На самом деле есть даже сервис специальный, да, то есть он называется там как-то AirDNA, да, то есть который анализирует окупаемость, ну, то есть занятость на Airbnb, да, то есть это аналитика именно Airbnb-шных проектов. И двушки там самые популярные, то есть по ним самый большой revenue, да, По миру то есть, или по- ну, в принципе, по Дубаю, да. По Дубаю По даже Дубаю, показывают? да, есть по Дубаю, Абу-Даби, то есть можно анализировать районы. Очень Двушки классный популярны сервис. по покупкам, извиняюсь. Популярные по занятости на краткосрочную аренду. Это в продолжении твоего разговора. Понял, да. Вот, Ну, и логично поэтому, тогда да. получается все. Получается, все сходится. Все Получается, сходится по молодец. всем трем Берите поинтам. двушки, да. Получается, Конечно, надо двушки двушки брать. брать. Да, У нас ну, комиссия все, больше. все за двушку, да? А, кстати, вот в дистресс-сделках какие чаще всего квартиры появляются? Студии, однушки, двушки, трешки, таунхаусы, виллы? Они там появляются, исходя вот из общей статистики DLD, что больше продается, то и больше появляется. Потому что, я опять-таки повторюсь, дистресс — это абсолютно статистический вариант. То есть Она ты может быть имеешь в виду везде. однушек больше, чем этих, правильно, что их больше Это может быть продается? и... Вот сейчас у нас есть, не могу сказать, какой билдинг еще, потому что не подписали. Пентхаус, 28 миллионов, я сегодня выкладывал сторис, а продаем за 23. То есть там 5 мультов уже идет дисконт от оригинал прайса. А бывает студия в Азизе Ривьера стоила там 700, продаем за 550. Ну, то есть все вообще по-разному. Ну, конечно, больше студий, потому что их просто больше покупают. В целом количество Ну, просто студий я однушек почему- в Дубае почему- больше берут. и Почему Поэтому они я тебя больше на дистрессе. спросил? Потому что в моем понимании клиенты, которые покупают там трешки, двушки, пентхаусы, виллы, у них больше денег. Соответственно, они не покупают на последний. А когда человек купил студию эту 150 тысяч $150 тысяч, да, там 20% заплатил, такой, сейчас я быстренько перепродам через 3 месяца, такой, нихера. И для него этих там 10 тысяч или 20 тысяч долларов доплаты большая сумма. Да, А человек, который купил существенная. пентхаус, он такой думает, да ладно, хер с ним, типа продам его или Да. вообще... Так и есть. Поэтому Ты я и прав. спросил, насколько это больше клиентов, что продает-то. Ну да, больше все равно, вот, чисто статистически этого больше. Однушки и студии этого прям больше. Двушки тоже есть, ну и трешки бывают, и пентхаусы, вот как сейчас. Ну да, однушки и студии. Но самый вкусный вариант — это двухкомнатные квартиры, да, Для на семьи. Марине, даунтауне. Окей, классно. По районам, кстати, еще интересно. Вот мое наблюдение такое, что вот вообще вот у меня было
кейс как бы вот с моим клиентом, что очень сложно было купить пентхаус на Пальме. Их очень мало. И вот представь, вот у него, допустим, жена и 3 детей. Вот, то есть и уже кто-то взрослый. То есть ты тоже, получается, ты такой, ну, то есть типа пентхаус, он, как правило, 4-комнатный, а то и 5-комнатный бывает. Вот, и это большая проблема, и ты потом, то есть ты, кажется, тебе, ну, вот у меня просто инвестора такой задают вопрос, вот у меня есть 10 миллионов долларов, куда мне вложить? И он говорит, может купить там условно 5 однушек, там образно, да, вот, и я говорю, а давайте купим вот то, что суперка вообще ни у кого нету, да, то есть это пентхаус или какой-то супер 3-комнатный, или таунхаус, вот в Фермонте, да, есть там таунхаусы с видом туда, потому что их всего одна штука. Вот недавно узнал, что на Марине есть таунхаусы. Да. Я вообще, Да, я у меня никогда у не знал об друзей этом. есть, ну, вот я общался с Они так ребятами. незаметно там расположены. Да, они там, ну, они Это, на самом деле, прикольные. очень классный стиль, то есть вот есть таунхаусы, да, то есть в рамках комплекса, а есть еще на ground floor, то есть тоже большие апартаменты Ну, как с большой дюплексы именно они идут. зоной. И с двойным сейчас светом. С большой зоной именно на улице. Это не балкон, да, то есть большая, то есть такая уличная зона, да. Ну да, да. То есть и, как правило, это супер видовые места, да, то есть и планировки большие, и создается впечатление то, что ты находишься рядом со всей инфраструктурой, рядом с бассейном, там, площадками, да, и так далее. То есть получается как первый этаж. Круто. Я очень. вообще могу сказать, вот почему я как бы брокеры, они вообще не понимают, как надо немножко мыслить вот не как все, да, то есть если все покупают студии, да, образно, я сейчас говорю, то нужно покупать там условно 3-комнатную, потому что их всего там 5 в этом комплексе, потому что в случае чего, если там хорошая инфраструктура и все остальное, человек, скорее всего, купит, ну, то есть особенно те люди в Дубае, которые вот я по себе знаю, я уже тут пережил во всех этих билдингах. Потом, когда я покупал себе квартиру, я понимал, где я хочу точно быть, да, то есть это Пальма. И дальше я понимал следующее, что для меня самое важное. И вот сейчас, допустим, я пожив там условно какое-то время, я понимаю, что я хочу большую квартиру, и теперь мне, ну, то есть я не буду с этого района уезжать, то есть я буду только смотреть в локации. Прям А потом, района. а мало того, я сейчас смотрю в локации условно 5 домов рядом, потому что мне уже удобно вся инфраструктура, там рестораны, понятно. там то, все Да, да, понятно. да. и Так, так Алексей, далее. вот поэтому дистресса нужно брать не только для инвестиций, но и когда ты берешь жилье для себя. Потому что ты потом сможешь переехать в любое место и быстро скинуть свой юнит, потому что он будет ликвидный у тебя. Ты зашел в него по хорошей цене. Хороший кейс. Не, ну да, но я имею в виду, что я бы не переехал, например, из Пальмы там квартиры в Дамаг Хиллз 2, там типа в Ради того, таунхаус. что он купил у тебя Да. дистресс. Не, Да. это понятно. Это Ну, понятно. это чисто инвестиционная история, да. А расскажи, Алексей, про девелопмент. Ты же являешься экспертом по именно девелопменту. Ну, мы сейчас запускаем это, то есть процесс все, то есть у меня есть качество, ну, часть застройщиков, с кем мы вообще я лично общаюсь, дружу, да, это люди, потому что все, что мы видим строится, на самом деле, это привлеченная часть подрядчиков, команд, разные отделы продаж, сейчас очень много, как это сказать, эксклюзивные, которые продают, там тот же, например, Какие туроплаты, да, там продают? Типа? ну, например, то есть продавал один застройщик, у него есть свой отдел продаж, но сейчас он выставил, да, чтобы продавало какое-то агентство недвижимости. Вот я вчера, или когда был Evolutions, такая компания, они сейчас продают там и Aigo, и, ну, короче, разные... Какие-то дорогие квартиры и на Six Business Bay, Senses, да, и которые? Нет, Aigo они продают, которые в Dubai Islands, это Ты имеешь в виду, что Азура. То есть сейчас очень популярна отдел такая продаж? история, я сейчас объясню, о чем я имею в виду. Я имею в виду, что для того, чтобы быть застройщиком, по большей степени тебе нужен просто деньги. Вот. И вот инвестора, у которых есть деньги, которые говорят, давай строить, да, то есть им не нужен отдел продаж, потому что ты можешь подойти к любому агентству недвижимости, дать эксклюзив, они продадут. Ну, кстати, Тебе нужны, интересно, насчет да, тебе эксклюзива. нужны коннекты на самом высоком уровне, которые будут с генподрядчиком. Вот там нужны и выходы на то, чтобы купить... продакт-менеджеры хорошие Да, проекты. и выходы, которые тебе дадут купить эту землю. Вот это основное, что нужно. Остальное, это все команды делаются очень просто, тебе это берется аутсорс. И вот те, кто на высоком уровне может общаться с теми людьми, ну, то есть у меня есть очень такие крупные, как и инвесторы, сейчас ведутся переговоры, именно development для меня это намного проще, чем ты с клиентом сидишь там. Ну, типа, насчет ну, как бы процессов и связей здесь 100% с тобой согласен, да, что они необходимы. Но вот насчет эксклюзива я не совсем согласен, да, потому что depends of the real estate agency, да, Ну то да, есть да. потому что как бы может быть это какая-то большая,
крупная компания, да, такая как Metropolitan, например, да, то есть если она запустит там у себя эксклюзив, с высокой вероятностью они продадут билдинг быстро, да, то есть, но часто агентство, ну, то есть застройщик обжигался на том, что выбрал неправильно землю, ну, взял среднюю землю, например, в GVC, да, то есть там какая-то, она хорошая, но в ней нет супер уникальности какой-то, да, то есть и отдал кому-то на эксклюзив среднему агентству, да, то есть не лучшему. Не, понятно, да, что среднему. ты обращаешься к лучшему. И да, то есть и очень важно, то есть вот эту эксклюзивность, да, и если отдавать, то действительно топ-10 лидерам рынка. Если это реально не топ-10, то я бы не рекомендовал рисковать. То есть гораздо эффективнее на сегодняшний день работать через платформу, да, то есть через Behomes, например, разместив объект в топе, да, то есть можно получить доступ там к 6,5 тысячам брокерам моментально, да, по щелчку. То есть и это как раз-таки создает тебе... Да, но на твоей платформе можно и эксклюзивно продавать, правильно? Смотри, ты сейчас говоришь про агентство недвижимости, а есть конкретно как отделы продаж, эксклюзивные отделы продаж. Понимаешь, это немножко разные направления. И где каждое агентство может приходить. То есть это мастер-брокер эксклюзивный, скажем так. Потому что он все равно работает со всеми брокерами. Да, Нет, тогда полностью согласен. Вот я в эту систему, то есть я понял, как это все выстраивать, и я понимаю, что нужно. То есть тебе нужно просто купить участок, условно. Там, прийти к мастер-брокеру хорошему. Да, потому что он даже может тебе полностью расписать всю стратегию, именно что строить, потому что он знает, что строить с точки зрения что продаж. Покупают, то да, и что покупают и так далее. Вот, поэтому, где меньше дистрессов. А еще важный момент по поводу, вот, допустим, какой-то дата в GVC, например, и так далее. То есть там не всегда тебя возьмут они, потому что тебе им не интересно, поэтому они идут к средним или к маленьким, потому что, ну, или ты сам свой там какой-то индусский этот отдел делаешь, или ты идешь немножко выше, и потому что они не хотят комиссию платить. То есть тут все зависит от... Смотри, я всегда за упрощение. То есть для меня чем проще, да, тем лучше, потому что я не жадный, я хочу заработать лучше быстрее, чем много, но когда-то там в какой-то перспективе. Нет. Ну вот смотри, Алексей, вопрос. Вот у меня клиенты не часто, но бывают такие запросы. Сколько вообще стоит выйти на рынок девелопмента? Вот человек хочет приехать туда и строить сам, да? Вот смотри, если мы берем в среднем, это 50-100 миллионов. Минимум. Ну если вот минимально? Ну я же говорю, от 50-100 миллионов. Долларов? Нет, дирхам. То есть, если есть 50 миллионов дирхам, можно стать здесь что-то построить. Это будет что-то можно построить, что-то, потому что тебе не всю сумму нужно сразу. Ты точно так же, как застройщик, ты потом ты только часть суммы замораживаешь на escrow счетах, это порядка 20-30%. Остальное ты можешь за счет инвесторских денег, когда тебе будут приходить, когда ты продаешь отдел продаж. Поэтому дальше пускать их тоже в процесс. Да. Ну, то есть основную какую-то сумму ты замораживаешь, но не всю. Ну, самое классное, получается, продать дом за 3 месяца, да, и вообще начинать строить следующий. Конечно, 13 миллионов долларов получается всего лишь. Ну да. Если у тебя есть тренажка, ты можешь стать... Ну, это будет G плюс сколько? G плюс 4. Ну, это будет целый дом, то есть G плюс... Это даже не... Я думал, это какие-то таунхаусы. Не G плюс 10, да? То есть это... Не-не-не, я думал наоборот, что за эти деньги только там таунхаусы какие-то будут, или вилла. Не, на самом деле тут строительство, я же говорю, тут в зависимости сколько участок, да, то есть минимум участок там сейчас в GVC, Арджане, ну, допустим, 20-30 миллионов. Минимум, то есть какой-то такой. То есть... Смотри, Алексей, получается, есть офигенный кейс на неплохо так заработать, если у тебя есть 13 миллионов долларов, да, ты какая-то строительная компания там из России, из Украины, из Беларуси, еще откуда-то, из Казахстана. Ты можешь посмотреть там даже банальный самый простой кейс, там карту метро будущих, да, или Дубай план 2040. Смотри, покупаешь там землю и вот строишь вот эти G плюс с чем-то. Смотри, основное я могу сказать для вот застройщика, который я уже многими застройщиками из Украины и России, самыми крупными и мелкими, очень большими общался. Вот они обращались ко мне, я им там рассказывал и так далее. Вот основную ошибку, которую они делают ошибку с точки зрения того, что они думают, что мы сами построим свой отдел продаж, свои сейчас бригады тут привезем. Развернем. Мы сейчас все тут развернем, как у нас. Не надо этого делать, абсолютно. То есть ты можешь какой-то взять технадзора, там часть главного топ-менеджмента, а поэтому я и сказал, что ты дальше основное, дай отдел продаж, который уже знает рынок, который уже работает, которого знают. Коммуникации с агентствами, да. И все, быстро все распадает. Нет, они идут по вот этой классической системе,
и это неправильно. То есть, ну, в моем понимании. Понятно, что если они строят бренд, потом можно тут заходить в сопартнерство. То есть вот то, что мы делаем, например, то есть мы привлекаем двух разных инвесторов. Один покупает участок, другой строит. Вот, ну, между ними, понятно, там есть подрядчик с лицензиями и так далее. То есть тебе уже нужно не 50 миллионов, условно, а 25, 25. Да, то есть и таким образом, и я всегда это говорил, когда я сюда даже приехал, что я буду застройщиком, я хочу быть застройщиком, потому что это намного проще, чем даже строить там отдел продаж. Отдел продаж, там куча процессов, маркетинга, а тут ты, ну, для меня это проще, честно. То есть я строил коттеджные городки в Киеве, поэтому я понимаю, о чем я говорю. Вот. Процесс, Да. бизнес-процесс. То есть там просто основное это, ну, опять же, там надо иметь аналитическое тоже мышление, где купить, по какой цене, просчитать. Основное, чтобы тебя там не на***ли, да, на том, что ты там строишь и подрядчики вот эти, да. А это уже другой момент. Это мы тоже подсказываем людям, как бы, как правильно, уже когда вы готовы на все, как правильно, чтобы вас не обманули и... То есть, а если через тебя заходить, у вас есть там те, кто там делают инженерные изыскания, У нас те, кто все делают... есть. То есть смотри, мы делали одни из первых, вообще Russian Design Forum, ну, это делала моя партнерша, да, то есть уже куча бригад, куча генподрядчиков на разных уровнях. Потому что вот большой застройщик, я общаюсь, там не буду называть, вот, ну, то есть он не будет брать маленькую там постройку, даже 5 вилл, ему не интересно это. Но есть другие части подрядчиков, которые возьмут это. Есть те, кто берут только от 100 миллионов, есть, которые берут от 300 миллионов. Для входа с ними, вот, например, Дамаг даже он вообще не берет, хотя у него там порядка 40 проектов есть, вот он не берет сопартнеров. То есть он говорит, не, нам это не интересно, потому что он привлекает деньги там по каким-то другим своим каналам и так далее. А есть те, кто готовы там строить. Ну, у вас, получается, на потоке уже построен там и инженерные изыскания, и там, не знаю, документы на землю, там, Не, ну, то лицензии есть на строительство. мы Всё это берем у вас- инвестор обращается, говорит, я хочу тут построить, у меня тут было 2 этажа, я их продал за 50 миллионов, я не хочу больше играться в квартиры на лотерее у Мирас, я хочу построить, да. Вот мы ему предлагаем, вот смотри, у нас есть вот это, мы подписываем контракт, находим землю, то есть под него делаем. Возможно, обращается инвестор, который уже есть земля. И мы ему говорим, смотри, давай мы тебе выстроим систему, сведем тебя с правильными подрядчиками, которые не кинут, дизайн, продадим и так далее. То есть как бы все под ключ для него сделал. Вот ко мне, ну, где-то месяц назад приходил. Он хотел сопартнера себе в постройку. Вот, но у него там свои условия, которые моему партнеру не подошли. Поэтому вот так мы и работаем. Интересно очень кейсы у тебя. Ну, на самом деле, я много еще не рассказываю, их очень много. Комплексные. Да. Да, то есть нужно приходить на индивидуальную уже Ну, тут видишь, консультацию. все Да. сегодня интересны, реально. У тебя по ипотеке, у тебя по девелопменту, у меня по дистрессу. Прям Я думаю, Собрались что нам эксперты надо... своего дела. Да, нам нужно еще раз будет как-нибудь собраться, обсудить и вообще, может, сделать это на постоянной основе, да, чтобы мы какие-то тренды обсуждали в недвижимости, Да. кейсы. И передавали их нашим коллегам, да, Да, то есть в массы, делиться инсайдами. Круто. Да. Спасибо, ребят, Да, что пригласили. сегодня интересный очень Спасибо, я был подкаст. очень рад вас увидеть. Да, Да. Спасибо, Приглашайте Николай, еще. спасибо, Алексей. Спасибо, Мы Андрей. обязательно оставим ссылки на наших коллег внизу в описании, да. То есть с вами был Андрей Свериденко, Николай Distress Deal, да, и Алексей Горбачев. Да. Вот, Всем спасибо. Хорошего вечера.